Меня зовут Сергей Курилех, компания Transit Master. Занимаемся мы ремонтом Ford Transit и продажей запчастей для них. Мы обратились к команде Дмитрия Гаврилова с задачей сделать комплексную автоматизацию бизнеса. Кроме этого, нам нужно было поставить контекст, ну и разработать новый сайт для того, чтобы все это осуществить максимально быстро и качественно. Мне рекомендовали его и его команду как ответственного, порядочного подрядчика, поэтому, собственно, к нему и обратились. Мы сначала встретились в кафе, обсудили детали. Естественно, я себе представлял задачу немножко по-другому. Дмитрий предложил свое решение, более глобальное. Оно в целом меня устроило, и дальше мы уже подошли к частностям, к деталям и поэтапно стали двигаться по плану. Были запущены рекламные кампании Яндекс.Директ и Google AdWords, лендинг. Мы зарегистрировали аккаунты в Росстате, АМА CRM. Кроме этого, были проведены работы по организации отстройки и работы отдела продаж. Были написаны скрипты, блок-фразы, то, на что следовало обращать внимание. Были проведены консультации с менеджерами по работе с клиентами, по работе с CRM-системой. Была сделана видеоинструкция по обучению работы с CRM-системой с разбором основных вопросов. До начала работы средние показатели по существующему сайту были примерно такие. Посещений в день на сайте было до 200, при этом новых заявок в день было около 5-6. С новым сайтом ситуация получилась у нас такая: по состоянию на 11 апреля было 116 посетителей при средней цене клика 34 рубля с копейками. Из них в заявки конвертировалось уже 7 клиентов, то есть в 2 раза меньше посетителей, но при этом более качественных. Цена за лид получилась 133 рубля по состоянию на 11 апреля, опять же, что примерно в 2 раза где-то перекрывало показатели существующего сайта. Конверсия получается у нас 25%. Мы стали более качественно общаться с клиентами, используя те скрипты, которые были нам предложены, предоставлены. В работе с командой Дмитрия понравилась оперативность, естественно, потом понравилось однозначно сразу с первой встречи понравился глобальный подход к решению вопроса. То есть мы не выделяли отдельно директ или еще какой-то один канал. Мы не зацикливались на этом. Мы делали полностью глобальный продукт, который будет решать все вопросы основные. В целом проведенная работа для нас дала, во-первых, новые системы аналитики, во-вторых, увеличение конверсии от входящих заказов и, соответственно, увеличение общей прибыли компании. Причем это можно реализовать фактически в любой сфере бизнеса, поэтому рекомендую обращаться к команде Дмитрия Гаврилова.